да все расскажу по не хочу в кубе кричать а микрофона у меня нема поэтому Ну, купляла на алиэкспресс он ужасный он клокотит там ужасное качество звука О, боже как красиво посмотрите странно Ва... же самые дешевые посмотрите как красиво ребята зелено зеленый зеленый лес такой а вот вам как летом выглядят Карпаты. Все утопает в зелени, буйство просто красок. Сочные еще такие. Зелень такая сочная. У нас уже в небе, знаете, вот такие от жары высохшие листья желтые. А здесь все зеленое. Солнышко светит, но это все обманчиво. Я раньше 7 градусов я подавилась. Так что мы сейчас видим офигеем. Я одела теплую кофту. Теплую кофту надела. Тут у меня еще кофта. Ну, это по цвету не подходит, ну, просто так не должно было быть, чтобы вы понимали. Я собирала совершенно другой себе лук. У должна была быть серая кофта, под серые штаны. И белая. Она не влезла. Но она не влезла. Потому что, что -то. вова тоже будет красивой. Что? Оказывается, что еще вова будет. И он тоже должен быть красивым. Боже, какой у меня красивый цвет волосов мне очень нравится вот эта тренировка. Ну, я не заметила, кстати, когда я спросила. Ладно. Вот этот цвет идет. Вот этот цвет красивый, сам по себе цвет. А должна была быть серая. Ну, может, она и круче. Ой, ребят, Класс, карпат. там дальше выйдем. Ура! Мы уже в Яремте. Ой, аж не верится. Пробки, пробки. Трубки на дорогах. Счастливо вам, дякуємо. Ура! Ні, не треба. Мы приехали, слава богу. Ну, кстати, что я хочу сказать. Мне тепло пока что. А тебе? Пока что, да. Туда. Наверное. Горы, ребята. Тут горы. Красиво, да? Класс. И это Яремче. Мы, при... Не, мы приехали. Яремче, Перлина Карпат, Жемчужина. Значить, писали по прогнозу 7 градусів. Буде. Ну, ощущается, как ну, 12 где-то. Просто я ж в трх ковталю я не 7. Ну да, как 7. Это такой вокзал вот в Яремче, очень такой уютненький. А поїзд дальше почухаю э, в Ясиня. это конечный пункт у него. Мы, кстати, проезжали через Львов. Вот, в 5 утра была остановка во Львове, но мы спали. Класс, солнышко. Это Крадаша, солнышко. Отлично. Сейчас расскажу, как прошла ночь. Вот, я Ремча. Пока мы идем, у нас заселение в отель в 14.00, сейчас 9 утра. И мы решили, что мы сейчас сядем на автобус, который идет до нашего отеля. Закинем туда вещи, рюкзаки, чемодан. И поедем, наверное, сюда обратно, потому что здесь более-менее цивилизация. Ну, даже не более-менее, здесь именно в Яремче вот цивилизация. А там в отеле, где мы живем, он так, вон над дорогой, и там, ну, мало где можно погулять и провести свое время. Кроме леса, конечно же. Хочу поделиться своими впечатлениями по поводу поезда. Мы ехали в каком-то обновленном вагоне. Это не новый вагон, но что-то промежуточное между старым и новым. Очень комфортно, было в нем э, лично мне. Вова, тебе тоже? Вагон как вагон. Я каких-то особых комфортностей не Мне комфортно было вот эта кнопочка, когда я смотрела, что туалет занят, и не надо вот это в очереди стоять. Ну это, да, но это плюс, это это реально приятно. ну вроде такая мелочь, но это реально приятно. Э, спала я как убитая, благодаря берушам. Бир ушам. Бер -ушам. Бер уши. Бир уши в я... уши. -уши. И все, мне даже снились какие-то сны, я не помню какие, но сны присутствовали. Вот. Вот а я отрубилась где-то в полдесятого еще. Я просто невероятно классно провела время за чтением книги. Я стала читать книгу, я скачала предварительно ее специально, зная о том, что в поезде не будет интернета. Значит, девочки, очень рекомендую жанр детектив. Хороших девочек не убивают, называется. Может, кто-то из вас читал? захлеб, просто невозможно оторваться я уже хочу спать, у меня уже слепаются глаза, а мне дальше интересно, красота смотрите, горы короче, что я про эти книги рассказываю тут такая красота у нас сейчас я вам покажу Яремче очень много туристов отдыхает в Яремче это очень живописный такой уголок, вы знаете, здесь соединено все, и природа и цивилизация но вот мне, честно, по ощущениям, приятнее Яремче, нежели Буковель. В Буковеле все настолько... Тут тоже, вроде, расстроено, да, застроено, настроено, но в Буковеле там вот эти вырубанные леса. Это настолько больно на это смотреть, на то, что уничтожаются леса огромными... в огромных количествах и строятся отели. Вот. Здесь в Яремче даже есть Макдональдс, кстати. Это прям вообще достопримечательность. Одна из самых таких известных достопримечательностей в Яремче это водоспад Пробий, да? Ничего. Водоспад Пробий тут в Яремче. Водоспад Пробий в Яремче, что мы хотели посетить. А, По-моему, Пробий называется. У нас есть в планах на него поехать, на этот водоспад видео в Ютубе я смотрела очень, очень впечатляющий такой. Прям как маленькая копия Ниагарского водоспада. Фу, мне что-то уже жарко, ребят. Я в толстовке, в жилетке, с переляку. Здесь, пока идем по дороге, отельчики, магазины, аптеки. Очень все настроено, расстроено. Нам идти пешком до остановки транспорта, ну минут пять. Вот видишь, где беленький автобус, вот это там остановка, по-моему. Нам автобус на Буковель э, И нужно будет выйти там, где э, перевернутый будинок. Ой, ребята, красота. Класс. Вообще, я такая счастливая, там передать не могу, насколько я счастлива. Быть здесь. Но руки мне холодные, кстати. Руки холодные. Но мы оделись тепленько. Вот там, где люди стоят, тут остановка. Колыбы, колыбы. Все, ага, остановочка. И здесь останавливается общественный транспорт и едет по разным направлениям. Очень, кстати, комфортно, удобно. Мы ждем автобус на Буковель. Вот, по разным направлениям. Вот, уже до вокзала тут буквально 5 минут пройтись, если вот туда будут приезжать и комфортные автобусы. А тут горы. Идём автобус хочу еще рассказать ребята вот насколько э, круто поймать себя вчера вот было на мысли вот я когда снимала видели я сидела там сама смотрела в окошко пока Вова спал не было попутчика рядом кстати мужчина потом зашел ночью я поймала себя на мысли от того что у меня от созерцания вот этой красоты, когда я еду, у меня сменилась картинка перед глазами, у меня видно выброс такой сильный эндорфинов. Я была в моменте настолько счастливая, вот именно в моменте. Просто, казалось бы, ничего не происходит, никаких каких-то таких супер, ну, супер ситуаций, но мне вот просто кайфово было сидеть, смотреть в окно в поезде и смотреть, вот какая у нас красивая Украина, какие красивые поля, какие красивые полоны горы. Это настолько невероятно, это такое такая роскошь. Вот я, я настолько горжусь, что я родилась здесь, что я здесь выросла, что я здесь живу и продолжаю выбирать э, жить здесь в Украине, потому что э, она очень красивая, она очень красивая. И в то же время, знаете, я смотрела на эту всю роскошь и думала в этом красивенном небе летают ракеты, как это ужасно, как это несправедливо, и почему это так происходит. Но я потом, знаете, останавливала себя на мысли, чтобы наслаждаться хорошим. И думала, как важно действительно вот менять картинку перед глазами. Мне уже жарко, если честно, остановится. Я же с наперлась и Я усыду. Как на зиму, как на осень. Ждем автобуса съели персики, дыня обалденная Вова такую дыню купил, очень вкусно. ребята, дыня, короче, гибрид с тыквой, она такая оранжевая, насыщенного цвета, оранжевого и такая плотная по текстуре э, скрещенная с тыквой дыня 80 гривен, по-моему, килограмм очень красивая, очень очень вкусная, я за дыню рассказываю офигенная я прям... Я говорила, я не буду дыню, я не буду потом, как напала на эту дыню Невозможно было оторваться. Интересно, кто это? какой мужик. мужик. Я как что обратила внимание. Смотрите, какие красивые домики. Желтые. Так все уютненько. Так все, не знаю. Я прям довольна. Очень. Есть виды? да да Хотя написано за восьмой. Я, кстати, сразу не обратила внимания, посмотрите. Светуля. Икорка у светуля в ЯРМЧ тоже продается. Селиал есть. Вот она стоит на Бигборде. Пока. Девочки, видно, что с выгружают. Вот прямо в ЕРМЧ. В центре ЕРМЧ можно купить икорку. С привозу. С прямым рейсом. Сейчас нема нашего автобуса пока. Мы уже каждые пять минут едет. Да? Куковелю, это нам сюда и треба. Господи, людей там нет. О, о, кошмар. Мы можем не залезть. Можем. Кошмар. Пока мы уже сразу в автобус. Без обиды автобус, дуже много людей Жарко, страшно, я вся мокрая. В трех кофтах цих. И вам гарного відпочинку. Такие доброзвичные люди, так приятно. Такие все позитивные. По-Карпатськи так зробили. Ну тут не будеш ні голодним, не больним. Все тут є, і супермаркети, і бустяки буде і суші. День їх треба дуже багато, щоб віддихати в Карпатах. Вже хочеться ще з'їсти такого вкусненького карпатського. Мені сказали, що Тільки не був. <зараз> Ну, смотря что, где, как. разные. Да, с тобой я дешевле. Нигде. Со мной дешевле не Со мной дешевле нигде не бывает. Да. Я уже так хочу в этот отель. Я уже в наш отель хочу. Интересно. Ожидание. Шпары, страшное солнце. Очень печет, ребята. Снега нема. Бачите, снимаю вам только людей написала Юля, там снег выпал. Вы едете в снег. Вы э, видели погоду вообще. Куда вы едете? Он же быстро растает. Август месяц, ребята. Он растает очень быстро. Снег. Такое впечатление, как заставка на Windows. Такая она в реальности. Сейчас я ее наблюдаю. Конец, одинокие горы. А вот. вот а тут корова. что, я не побачила. Я не увидела. Одинокий конь. тут хоть это более-менее чистое окно. Венче, Боже, как красиво! А? Это корова. Молочко да, я вкусное. Кападки. Вот так вот люди живут. Смотрите дома Китая, я думаю, что это все в аренду сдают. Конечно, да? ретрит такой в горах в тишине да вот но сюда ракеты не долетают да слава богу слава богу господи хоть есть единственное есть место в украине где можно отдохнуть ага. бесконечных этих обстрелов леса хоть сюда на запуск Когда он стройка сколько идет Хуча. Приезжаем мы к Татарову. Вот Это дорога. Татаров. Тоже одно из таких очень красивых мест. Почему когда я снимаю вечно оцени? Приехали. Водитель не остановил там, где просили, я два раза крикнула. Да. Два раза. Я когда заходила попросила, потом еще два раза крикнула. И уже когда я вижу по карте, что мы проехали, я говорю, остановите. И он остановил, а он по телефону разговаривает вообще. Ноль на массу, два на фасу. Все битком забит автобус. Нормально, доехали нормально. Короче, нам сейчас идти еще пешочком. Минут пять. Ну, тут недалеко. Сейчас я вам покажу. Скорее всего, вот крыша, вот там вот наш отель, где крыша светится. В горах прям. Но цены Питгирия, конечно. Поэтому нормально. О, речка. Живопысно. Как нам туда подняться? Вот это, скорее всего. Да, это этот наш отель. Наш отель. А? Ну да, здесь ориентир с в а наш отель вот находится выше. Вот он крыша. Это премиум отель. Элитный. Элитный, да. С высоким очень рейтингом. Цены. Ну да, цены тут приличные, пока тысяч за сутки. Как мы сейчас смотрели. Ну, мы раньше бронировали, немножко дешевле получилось. Но я уже когда буду снимать полностью, делать обзор вам отели, я расскажу, что, что и как, как по ценам, что входит в стоимость, что не входит в стоимость. Такой вот. он большой, там номеров дофигища, да? А как нам туда подняться, Энди? Когда сердечко там? Я не знаю. Может, вот так как-то? Не знаю. Не туда, да? Нам в этот отель. А как к нему пешком подняться, неизвестно. Запишу, уже вс. Все, понял. А я узнаю. Ой, господи! Такой надо круг сделать, А ты уже все понял, да? да, да, да. Так тут шикарная дорога. Да, да. У Борисовича. У Борисовича. Бандерас ресторан. Ура! Вообще недалеко. В горку шикарно. Невысоко находится в да, горах. В принципе. Ну, как сказать. <laughs> О, уже тяжело. Ух. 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 Нормально. Мы спортсмены. Телефон. Нам туда. Вот наш отель, ребята. Называется он Хотел у Борисовича. Вот так он выглядит. Достаточно большой отель с террасой. И вот с таким видом мы в Буковеле уже. Там рецепция. О, тут такая красивая территория. Э, чем примечательна отель тем, что у них есть свой выход в лес. Свой частный. И отель непосредственно вот находится в лесу. Фух. Рецепция. Сейчас узнаем насчет раннего заселения. не гости. А, в тестовом режиме работает. Вот рецепт. Нарисуется. Так выглядит холл. Okay. Ага, отлично. Лифт. Оверх и туалет. Симпатичная рецепция такая. Холл. Так никого не а, надо звонить. Ну, позвони. Сегодня, сегодня выселялись люди. Кстати, написали, что все очень понравилось. Просторные номера, хороший вид на горы, та Дуже смачные сніданки. Кухня смачна. Приветливый персонал. И отель работает в тестовом режиме. Это новый отель. Вот почему еще, кстати, я на него обратила внимание. Обычно то, что новое, оно очень хорошо <существует> работает. Mm -hmm. И пока новое, все. Мебель, соответственно, новая. Mm -hmm. Вот почти каждый день написаны отзывы. Дякую, но дякую. Новый сервис. Гостиная чисто, привидная. И везде хвалят кухню, что очень вкусные здесь завтраки. Ну, проверим. Сейчас подойдет администратор. Массаж есть дороже на квадроциклах, но это мы потом Отличные изучим. Вещи. Тут, кстати, крытая парковка. Большой паркинг. Это бесплатно входит в стоимость. Тут есть такие беседочки. Нас заселят раньше, не в 2 часа, а в 12. Это очень приятно. На территории есть беседки вот такие. Отель новый. Открылся в 24 году. Мы сейчас тут посидим, покушаем. У а нас курица еще осталась. Вот, надо ей доисти. А ты без нами. У нас номер на втором этаже. Вот тут будет где-то. Потом за обзор номера. Я набралась всяких вот этих информационных библиотек. Изучать массажи, экскурсии. это я люби, люблю, люблю, это любитель. Любимое дело. Косточки. Ага. Вот конные экскурсии, кстати, проходят в Орохте. Шугаринг. Ну, так квадрофокс какой-то. Справжний экстрим. Спасибо, уже была. Спасибо, я уже была на квадроциклах, не хватило. Какой-то новый ресторан открылся, лангуста, креветки. Пособие вартости до кожного сету. Интересно, изучим. Вот, на вот этих квадроциклах я ехала, поселке Яблоныца. Очень классные ребята, настолько профессионалы своего дела. И экипировка, и инструктаж. И тут, тут вот, у них, мы ездили тогда позже ночью маршруту. А есть еще экстремальный. Экстремальный маршрут, в общем, тут вы выбираете разные маршруты на квадроциклах. Тысяча гривен с человека в прошлом году было осенью. Вот такие еще квадроциклы. Вот. Еще еще, джип-туры есть такие Это просто вас на джипе возят Там 5-6 часов по горам Просто сидите в джипе и вас возят с открытой крышей Класс. Драйв природа, природа. Класс угу. Ну вот и тут все расписано Куда повезут, что увидите Какие водоспады, калипы, ойдалки Каньоны, сыроварни Вот Тут вот есть 3 часа, допустим, на джип-туре А это наши карточки От номера так, все, нам приятного аппетита, ребята, и встретимся уже, когда буду делать обзор непосредственно номера и отеля самого, отдельно будет видео.